Харе Кришна! Добро пожаловать на канал Кулинарное путешествие, где мы вместе с вами готовим лучшие блюда индийской кухни. И сегодня у меня вопрос к тем, кто бывал в Индии. Сколько раз, заходя в индийскую лавочку, вы проходили мимо каких-то традиционных для вас экзотических индийских овощей, понимая, что они для вас не актуальны, потому что вы просто не умеете их готовить. Или же кто посмелее мог брать эти овощи и как-то пытаться по-своему их приготовить и, возможно, разочаровывался, потому что весь секрет в том, что нужно уметь их правильно готовить. И сегодня видео для тех, кто либо бывал в Индии, либо живет в Индии, либо побывает в будущем, или просто, может быть, интересно посмотреть, как готовятся индийские овощи. Сегодня мы приготовим по одному блюду из двух овощей. Это два моих самых любимых овоща. Это карела и потл. Карела – это горький овощ, очень горький. Из него готовят блюда, которые подаются в начале трапезы, потому что очень благоприятно начинать обед с горького вкуса. И вкуснее всего карелу жарить. Еще также из карелы готовят знаменитое блюдо шукта или сукта, которое даже упоминается в читании Чаритамрити. Может быть, когда-то мы тоже его приготовим. Напишите, если это вам актуально. Итак, приступаем к приготовлению карелы. В кареле съедобно все, и шкурка, и даже семечки. В некоторых блюдах их убирают, но здесь мы будем просто обжаривать карелу. Здесь семечки очень даже вкусно. Можно нарезать колечками, если особенно вы бросаете во фритюр. Я буду просто обжаривать в кархае и нарезаю вот такими вот дольками. Мы солим и посыпаем куркумой. Конечно же, перемешиваем. Готовим кархай, разогреваем его хорошо, добавляем горчичное масло. Горчичное масло очень хорошо с карелой. Также в блюдо с карелой иногда добавляют горчичную пасту. Итак, мы добавляем карелу в хорошо разогретое масло и будем помешивать с открытой крышкой на сильном огне. Когда немного начала она поджариться, добавляем сахар. Да-да, сахар. Он оттенит горечь карелы, и она лучше карамелизируется с добавлением сахара. Итак, наша карела готова. Хрустящая, поджаренная. Теперь посмотрим, как приготовить потл. Потл или парвал – это овощ, из которого готовят очень много блюд. И одно из самых распространенных в Бенгале мы приготовим сегодня – это алу поталер дална. Его очень часто подают на различных пирах в Бенгалии. Для этого блюда берем одинаковый объем потола и картошки, хоть картошка в 2 раза и тяжелее. Потол очень легко чистить, как медиум он полосатый, очень легко запомнить, что мы его чистим тоже полосками. То есть мы оставляем часть шкурки, чтобы он совсем не расплющился, не потерял форму в блюдах. И шкурка это съедобная, но если полностью оставить шкурку, он не пропитается соусом достаточно. Обрезаем концы и разрезаем его поперек пополам. Семена у потола съедобные, но здесь, как мы видим, он немного переспел, и мы самые крупные просто сверху убираем, чтобы они сильно потом не хрустели. В принципе, они будут подхрустывать, и это нормально. У более молодого потола, как мы видим, семена мелкие, они хорошо будут жеваться. Картошку разрезаем достаточно крупными кубиками. Примерно вот такими. Поскольку блюдо бенгальское, мы будем использовать горчичное масло, также можете использовать ги. Разогреваем масло, обжариваем картошку без специй и пока даже без соли. Когда она немного уже поджарится, мы ее можем посолить. И вот картошка наша готова, румяная и полностью обжаренная. Потл мы обжариваем точно так же на разогретом масле. Единственное, что мы его сразу посолим. И мы будем готовить его, пока он не станет мягкий на разрез. Итак, наш потл полностью готов. Для этого блюда мы будем также обжаривать панир. Панир я обжариваю на топленом масле ги. У меня панир не соленый, поэтому я его солю в процессе обжарки. Итак, все наши ингредиенты для сабджи готовы. Делаем соус.
Для соуса мы берем помидоры, очищаем их от шкурки и нарезаем в чашу для блендера. Сюда же мы добавляем чили. Я возьму 2 чили, очищенных от семечек. Чили хорошо здесь будет измельчен в блендере. Также добавляем свежий имбирь, тоже для того, чтобы он хорошо перемололся. Вот такая получилась у нас паста, из которой мы сейчас будем делать соус. Для этого мы добавляем немного ги в наш кархай, семена кумина, щепотка асафетиды и вливаем нашу томатную смесь. И теперь уже добавляем специи в порошке. Это куркума, молотый кумин и молотый кориандр. Специи в порошке мы добавляем всегда в соус, а не в масло, потому что они могут иначе сгореть. И хорошо перемешиваем. Этот соус должен полностью быть готов, прежде чем мы добавим в него все остальные ингредиенты. Итак, мы видим, соус наш готов. И мы немного разводим его водой до нужной консистенции. Это сабджи не сухое, но такое достаточно сочное. Его подают с рисом обычно. И солим, добавляем соль и сахар. Сахар, чтобы оттенить кислинку. Все наши ингредиенты, которые мы обжарили, мы добавляем в этот соус и хорошенько перемешиваем. Даем немного этому соусу прокипятиться, чтобы он впитался в наши овощи. Итак, как финальную ноту мы добавляем немного гарам-масала, буквально 1/3 ложечки. И это уже финальная стадия нашего сабджи. Между прочим, эти овощи, как кариал, так и потал, с успехом растут за пределами Индии, а единственное только в достаточно южных широтах. Напишите, пожалуйста, какие еще овощи вам интересно было бы посмотреть, приготовить, какие овощи вообще индийские вы видели и пробовали готовить. Очень интересно почитать уже комментарии, и мы с вами увидимся в новых видео. Харе Кришна!